Виктора Михаила Новицкого. А сейчас к ней присоединяется сам Михаил Новицкий. Встречаем! Добрый вечер! Прекрасно же здесь приветствуются, всякие жанры. Я попытаюсь чуть-чуть изменить. Обстановку. И пускай будет триллер. Я надеюсь, что маленькие дети не испугаются. Она лежала на столе, когда я подошел с ножом. И было тихо на земле. Я поступал нехорошо. Нас было двое во вселенной, когда я нож над ней занес. За что? За что? Не мой вопрос. Происходило все мгновенно. Я дал ответ. Ответил вот как. Всегда так было там и здесь. Я из-за зла. Прости! Селедка, нам с Котофеем надо есть. Это такой был творческий привет тому лагерю, где сейчас раздается хороший бешбармак. Ну и песня, естественно. Я думаю, она подойдет и маленьким, и взросленьким, и стареньким. Приснилось, что не выучил урок, и вызывают, и вызывают. Никто не подсказал и не помог, то ли не помнят, то ли не знают. Итак, в трубу втекает и вытекает 2 насоса, 3 бассейна, землекопы. Или умножить, или прибавить к интегралу пункты А и Б и С и 2 тычинки. Едва проснулся. Проснулся, все вовсе не так. И жизнь — это свет, а не мрак. Каникулы, дача, июль. Соседка сказала: люблю. В сарае батя чего-то чинит. Приснилось, что не выучил урок, и все смеются, весна из окон. И педагог уже не педагог. И это юбка, и этот локон. И как бы ручку уронил, как бы случайно посмотрел и все увидел. О, это счастье! И вдруг директору зовут, а там собрался педсовет, и все все знают. Куда деваться? Проснулся, все вовсе не так. Стою на посту, ночь, овраг. Уткнулся в березу лицом. В кармане письмо. Стал отцом. Выходит взрослый. Такое дело. Приснилось, что не выучил урок. Идет экзамен и все такое. Заходят трое. Пушкин, Фет и Блок. И мне не вспомнить, кто эти трое. И кто там трою написал, и конь в пальто, и без пальто, и ставят неуд. Ну хоть бы тройку. Журнал учительский украл и переправиться хотел. Пошла химичка и укусила. Проснулся, все вовсе не так. Я сам и директор, и маг. Ух, Египет, гамак и жара. И дочку прождал до утра. Эти танцульки, кругом арабы. Приснилось, снова в армии служу. Вагон профукал секретным грузом. И автомат нигде не нахожу. И вне закона, и вне союза. Везде стреляют, догоняют. Пути А и Б и С и противник. Залез на крышу. А там химичка, землекопы, и директор, и арабы, и бассейны.
секретным грузом. Проснулся, все вовсе не так. На пенсии старый дурак. По небу летят журавли. И как бы случайно прошли три землекопа. На кухне внучка печет оладьи. Приснилось, что не выучил урок. Я хочу, чтобы лето. Я хочу, чтобы ты, то есть мы, чтобы были согреты, чтобы травы, деревья, кусты, чтоб костер и негромко гитара, чтобы краски, бумаги, холсты, а вселенной, чтобы тары-бары, и чтоб ты, обязательно ты. Я хочу, чтоб кино и спектакли, чтобы свет, чтобы драйв, рев толпы, а потом тихо-тихо, не так ли? И еще, не спешили, чтобы. Я хочу смертный бой и победу, чтоб прохвосты поджали хвосты. Я хотел бы вернуться к обеду. Или с тобой, или ждала, чтобы ты. Ну и привет и подарок всем тем, кто был на Грушинском фестивале. И кто будет на Грушинском фестивале. Я в этом году там не буду. Но с прошлого года я оттуда привез песню, которую как бы сейчас и продебютирую. Можно, да? Современная авторская песня. Вот она сейчас и прозвучит. За окном то елки, то березы, электрички, тяги, дизеля. Собран рюкзак и гитара, все просто стой. Скоро земля, скоро земля. Помнишь, как сидели над речкой, Боже, как нежны твои руки. Был песок горячим, как печка, и испытали запахи, звуки. Где-то над рекой, под Самарой, ла-ла-ла-ла. Есть у птиц потребность собираться, у людей такая же напасть. Спеться, наслушаться, наобниматься в травы упасть. В травы упасть. Помнишь, как сидели над речкой, Боже, как нежны твои руки. Был песок горячим, как печка, и сплетали запахи, звуки. Где-то над рекой, под Самарой, ла-на-на-на-на. Время очень жестко покосило и друзей, и так себе друзей, но возвращает нам радость и силы. Берег музей, берег музей. Помнишь, как сидели над речкой, Боже, как нежны твои руки. Был песок горячим, как печка, и сплетали запахи, звуки. Где-то над рекой, под Самарой, ла-ла-ла-ла-ла. Время быстротечно, но не стоит жалобно скулить о днях былых. Вчера я увидел, взлетев над рекою, нас молодых. Я видел нас молодых. И опять сидим мы над речкой, Боже, как смешные мои брюки. Все твои тату
и колечки. Но какие чудные звуки снова над рекой под Самарой. Ла-на-на-на-на. Пора уже барабанщики вводить уже. Над рекой Невой, да с гитарой. Ла-на-на-на-на. Спасибо. Друзья, позвольте вас пригласить попраздновать день рождения Висбора. Мы отдадим вам плеера. Это будет 17 и 20 числа. 17 может спеть кто хочет. По новому адресу Чехова 7. А, 6, да-да. 6. А остальное Пушкина, Пушкинская 9. Мы благодарим.